улыбаетесь. Музыка, время, поехали! В самых удобных позициях ты сейчас. Вот. А теперь давайте пообщаемся. Так, хорошо, ладно. Анатолий, ты как с ракушками сейчас разговариваешь. Не, я просто понял, что это единственная номинация, где я могу участвовать. А что ты ходишь как бы? Все. Анатолий, Ну там. я с удовольствием потянул Посвятил время, потребу. потому что посмотреть на девушек в таких естественных позах. Очень Да, даже интересно. Наташенька, ну давайте не будем мы, как говорится, тянуть Эльвира и вас. За татарское. Раз, два, три. И участница под номером не вижу 48 проходит дальше. Спасибо, огромные аплодисменты. Спасибо.